Всем привет! В этом видео вкратце хочу рассказать, как очень легко и просто бороться с кашлем, который после гриппа или после ОРЗ, ОРВИ остается. Вот у меня такая проблема. Температура держится недолго, в общем, сама болезнь. Но у меня вот очень легко переходит все это дело в легкие. И кашель потом может у меня там оставаться и по 2, и по 3 недели. И какой-то он такой, как дохаешь, как чехоточный, я не знаю. В общем, раньше пил я и аскарил, и многие там вот эти вот бронхолитирующие, отхаркивающие средства. Но почему-то один раз мне аскарил очень хорошо помог, на второй раз уже плохо. Вот. И все знают вот о таких таблетках Мукалтин. Они на травяной основе. Я их тоже пробовал пить, мне их посоветовали. Доза применения написано вот, по 1-2 таблетки 2-3 раза в день перед едой. Но я вам скажу, что когда я по одной пил и по 2 пил, ну, эффекта такого особенного не замечал вообще. И вот мне уже, наверное, где-то 2,5 года назад один добрый человек сказал: пей, говорит, сразу, говорит, чтоб кашель прошел моментально, выпей сразу 5 таблеток. 4-5 таблеток. В общем, первый раз я выпил 4 таблетки, хорошо, очень хорошо сработало. А второй раз я выпил 5 таблеток. Вообще никаких побочных эффектов не заметил. Ни тошноты, ни головной боли, вообще никакой разницы. Что одну, что 5 выпил. В общем, выпил 5, отлично, просто замечательно. Вот если вы куда-то едете, да, на какой-то день рождения, там, а вам срочно надо убрать этот кашель, который пристал и не может никак отстать от вас, да, просто берете вот это вот копеечное средство, выпиваете 5 таблеток сразу. Вот я выпивал 2 раза по 5 таблеток, то есть один день 5 таблеток, на второй день опять начал немножко это, выпил и все, понимаете? Вот для тех, кто боится пить вот больше, чем в дозах, да, написано вот специально вот передозировка. До настоящего времени случаев передозировки не зарегистрировано. То есть люди и по 5, и по 6 таблеток пьют. И, кстати, мне это сказал потом, когда я стал рассказывать об этом, мне сказали, что, оказывается, многие этим пользуются. Но если, смотрите, если у вас прям серьезный кашель, да, вы выпили 5 таблеток, выпили там, да, и чувствуете, что все-таки еще что-то осталось, я вам хочу сказать, как очень хорошо и легко добить его. Перекись водорода, только вот берите именно перекись водорода, либо белорусскую, в общем, которые предназначены для внутреннего. Потому что на некоторых пишут, что они только как антисептики, вон, мебель протирать. Берете стакан воды, можете сырой, можете кипяченый, теплый, наливаете полный стакан, капаете туда 15 капель перекиси водорода, мешаете ложечкой и на голодный желудок выпиваете. Все, я вам гарантирую, если у вас такая же проблема, как у меня с легкими, то есть каждый раз после болезни в легких остается вот это долго вот и не может кашель этот уйти, все, пользуйтесь. И обязательно, если вы попробовали и у вас сработало на замечательно, оставьте, пожалуйста, комментарий, чтобы другие тоже так делали. Потому что это реально копеечное средство, но работает на отлично. А многие просто боятся. Но тут бояться нечего, я вам серьезно говорю. 5 таблеток выпиваете, и сразу же вот даже те, кто пробовал Мукалтин, потому что я тоже раньше его пил по 1-2 таблетки, и я в нем вообще разочаровался, когда это, да. Но когда вы выпиваете 5 таблеток, и я не знаю почему, но это реально работает. Все. Ну и, конечно же, пользуйтесь перекисью водорода. Я пользуюсь, все мои родные, близкие, знакомые, и все, кто пользуется, потом говорят спасибо и берут себе на заметку и тоже пользуются. Все, всем здоровья, всем пока.